Стихотворение «Тихая моя родина» Николая Рубцова. Полный текст стихотворения вы сможете найти в первом комментарии к этому видео. Тихая ты, моя родина, ива, река, соловьи, мать моя здесь похоронена в детские годы мои. Где же погост, вы не видели, сам я найти не могу. Тихо ответили жители, это на том берегу. Тихо ответили жители, тихо проехал обоз, купол церковной обители яркой травою зарос. Там, где я бегал за рыбами, сено гребут в сеновал. Между речными изгибами вырыли люди канал. Тина теперь и болотина, там, где купаться любил. Тихая ты, моя родина, я ничего не забыл. Новый забор перед школою, тот же зеленый простор. Словно ворона веселая, сяду опять на забор. Школа моя деревянная, время придет уезжать. Речка за мною туманная будет бежать и бежать. Между избою и тучею, громом готовым упасть, чувствую самую жгучую, самую смертную связь. Краткий анализ стихотворения «Тихая моя родина» Николая Рубцова. Стихотворение было написано в 1964 году, после поездки поэта в небольшой городок Няндомы, в котором прошло его детство. Стих посвящен русскому писателю Белову. Тема стихотворения – «Любовь к малой родине». Композиция простая, состоит из двух частей. В первой части автор предается воспоминаниям детства, а во второй указывает на неразрывную связь с малой родиной. Жанр стихотворения – пейзажная лирика. Стихотворение написано трехстопным дактилем с перекрестной рифмовкой. Что касается литературных приемов, то в стихотворении встречаются такие приемы, как метафоры «Тихая моя родина», эпитеты «Тихая», «Жгучая», «Веселая», олицетворение «Речка будет бежать и бежать» и сравнение «Словно ворона веселая». Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и не забывайте подписываться на канал.